Друзья мои, в течение этой подружки приехали мы через 5 стран. то Чехия, Австрия, Словения, Хорватия и Венгрия. И в этом фильмику, хочу поровнить польском инфраструктуре другого, не только с Россией, а с теми панствами. Из горы повим, что моим зданием польская другого инфраструктура наилепша, наилепша в целой Европе. А я из Тамолька Глаголева, чеком же проводим, что вы эмигровали с Россией, шила та с родинами котами. И тут же же поведем, а жить в России в Польше. Нали хербатки, вас частичка, канал и хоч мы! И зачнем не Важно, еще сейчас скаковали таких, как месяц обслуги подружных, мопы, как тут в Польше. Таких в уголе там мало, и, альбо нема. Чего то подобного, как в Польше, я не видела. Такие месяцы можно споткать жадко, и чаще всего, то попросту станция бензинова и юж. И нема такого, таких мест, как тут, например, как же был плац для детей, чтобы было несколько реставраций, чтобы можно было там и какие-то столики, например, как тут, часто в Польше можно споткать. И дороги в Чехах, то просто массакра. До той пор я не мог себе вообразить, для, для чего мы купуем виньеты, если мы едим, едем целый час вот так. Теперь едем уже по-польски, а когда выехали мы из острова, мы ехали мы до Польски и там и дороги, мы зато заплатились мы винь, купились мы виньетки, виньеты, и, например, тут и на на каждом кроку в Польсе, я 126 или 160 километров. Найдуем все где можно затанковать самоход, где можно что-то напить, что-то съесть. То не какие неразумные реставрации, а то такие реставрации знаны, там, например, от Макдональд. Ну, я вем же вы, не, ну, не все любите Макдональд, та ну, такие знаны, да, так, Макдональд, КФС, Бургер Кинг. И на Орлене часто можно споткать, тоже можно съесть зубы, на например, если вы не любите Макдональд, то я барзами мне заскочила, еще по распешке, когда мы э, поехали мы до Польски, и приехали мы на таком стации бензинов, я была в шок, уже там можно купить не только канапки, а же можно попросту съесть с выком зупы, то там котлет, например, с салатком, с, с зимняками альбо с вредками. То был компот выпить, то был попросту просто шок для меня. И хочу вам сказать, что, например, в Хорватии, мы когда ехали, мы там, там доб добрые дороги в Хорватии, нет, я не могу сказать. Но Макдональд, там был, мы ехали, мы 300, хиба, альбо 400 километров, хотели мы, хотели бы мы спробовать Макдональды в разных uh, краях, и там Макдональд был только один, и там было так, так дуже люди, массакра, потому что, ну, люди, все знают, что, что то есть Макдональд, и для того они дом до того Макдональда. Хочешь бы сами дороги там добрые я в Хорватии, тоже там магистрали такие, али барза барза дороги. Если по равнине, например, Хорватцы с Польском, барза дороги дороги. Да <laughs> чисто или там мы проехали мы в шестах ибо километров от Тругира до границы с Венграми выдались мы. дорогие мои, 39,9 девять, около 50 евро. 50 евро в ячецо. Или то злоту в -то, страшно лечить. 200, 200 200, 200 злотых. 200 злотых. Если мы едем в таком, таком самом отлеглости от познания до Варшавы, мы выда, выдамы значнее мне. Если ходя в Австрии, Плюс Австрии же наитаньше тань uh, виньета. 9,50 евро коштувала виньета. В сравнении, например, с Венграми, мы мы заплатить, если там uh, особо нужно за, ten, за кемпер платить в uh, Венграх, за 10 uh, дней Заплатили мы 25 евро, что то такое. Потому что, хотя бы мы были там один день, мы сначала лечили ну, мы одну, ну, как бы, 24 часа. Мы сначала лечили ж мы, что, например, приедем мы, если до кемпинга, кемпингу о 20-й. Мы лишь мы возможность в течение 24 часа выехать из Венгров. Полечились бы мы, мы шли мы, но ну, добро, купим виньеты на один день. Так, не дело, дорогие мои, оказалось, что же один день, то только, ну, какие -то там, например, 19, uh, 19 червца, и уже. А на следующий день уже нужно еще одну виньету купить. Для мы учились мы купить виньеты на 10 дней. И только чтовал, ну 26-24, ибо 26-5. И виньета, личищая от того, как ты въехал 24 годы, только в Словении. Мы въехались, мы о 17-й, ибо до Словении. И мучились мы выехать на следующий день о 17 Для того, на один день виньета нам посавала. Если ходи о Австрии, террас моя... колежанка, которую вивчився, значить, то Олександр їде за своїм межем до Влог. Они поїхали теж на урлоп. І вони мені пишуть цілий час, Оля, яка інфраструктура, то масакра. Ми не можемо купити ту кави. Тут треба з як трудно, то затанковити. То вони писали об Австрії. Жеби що, кави купити треба там в колейки стати, що ти сам не можеш налітичка, жити треба когось ну, чекати на когось, щоб хтось налів кави. Барзи дуже, дуже люди. Ну дуже люди вчені, бо я так мислю, що зараз люди їдуть на Пудень, Юж зачина ще сезон. А є ще наступні місяці, Я мислю же то в Угулі Бенді Туми, дуже твоми вши. Цього я ще хочу повідаю о польській інфраструктурі і в Угулі, а у інфраструктурі Європейської в порівнянні з Росією. Зв'язку з тим же ми зараз раз зуважили, як виглядає ці місця для подружних. Э, станции бензиновые, как выглядят в сезон, потому что теперь уже поехали люди, уже над морем едут люди. Сами можно встретить такие, як бы, ну, не твум. но, например, в Хорватии мы э, видели твум Люди на этой станции бензиновой, где Макдональдс еще находится. Но, дорогие мои, мы очень застыкуем все время туалеты, которые там в России вечью, как выглядят туалеты. Ну, не, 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 как дыра. Нормально они выглядят, Али в России. На большинстве этих станций бензиновых только одна туалета. Одна. А та дорога, теж магистраль, которая идет до моря, теж одна. И видите, на каждой станции бензиновой только одна туалета. Там несколько таких ми писали в комментариях, что ты кламишь, там есть такие, как в Польше, такие самые мопы, где несколько туалетов. Ну то первое было заскочение. Я всем вс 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 своим, своим знакомым, когда я по раз приехал до Польски, то я уважил, я всем своим знакомым писал уже, смотрите, забачьте, забачьте, там туалет на станции бензиновой, как в галерее хандловой. то цу в России не можно вообще такого, такого spotкачь, але ми пишем, таких успоткать, али ты раз пишем, что несколько же таких станций бензиновых там э, есть, же можно там за еще, и, как на в галериях хандловы, али их несколько, и ты мучишь их в знать, в шизсе значь, едешь где, он найдуем, не так, как тут в Польсе, не то не важно, где ты едешь, ты попросту увидишь же написано, моб, ты там за и на 100% там будет в шистку если Хорватцы поведешь, то, как бы плюс Хорватии в сравнении с Польском. Там килька мы виделись мы э, для кемперов. Мысли же там дуже люди езд едем едем на, на кемперах на, на отпочинок, на урлоп. И для того там инфраструктура венцы развинета. Хоть вот уже там есть такие съезды, паркинги для кемперов, где можно налить воды, где можно злить там шаром воды. Терас мы уже uh, с поворотом едем, и мы шукаем в... Труд, трудно знали, знали, мы только в... лесных, ибо же можно где-то злить там шаром воды, который мы мамы в кемпеже может быть, где еще обук познания тоже есть, да? Ли, там то на каждом кроку то можно сделать. И ты в двух трассы едешь, то не можно тегу зауважить, что, например, был бы на намалеван кемпер, и был бы там как бы, какая-то шалка, что там можно то все сделать. Еще я припомнила, что в Австрии не такие, как бы, когда ты едешь по Австрии, то, если ты в Польше, если ты видишь моб, он такой большой, и там всё видно. И, конечно, везде стрелки, везде написано, что тут нужно, там, ну, может, там и станция бензиновая, и ще всё, ну, что-то інші. В, в Австрии, если ты едешь там просто по дороге, этого не видно не видать, где те знайдуем станции полива, не видать, где, э, где те мопы, ну, в уголе не видать, и ты попросту можешь, что, если ты в Чешне то не заплановал, же ты не зналязал, то на, на мапе, как бы не поставил навигации, то попросту ты можешь проехать и, и, юж. Если ходи о Словении, ходи о же они можно такие стации споткать жадко и чаще всего там не так, как тут же, все, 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 и для детей, и для дорослых, и склепы, и кавярни, и где то посидеть, где что-то отпочнуть, там попросту цацы бензинова и юж. В Хорватии, например, там может быть еще такие дуже плац, но для того же там очень коронца, там неможливо там еще потому бо там целый час ты выходишь и упал. В Венграх теж не, не наилепши. Дрозани не наилепшие магистрали, которые могут быть, ну, если с сравнением с польском. Очевидно, очевидно, в Польше не все магистрали так и выглядят. В Польше есть тоже, ну, не, не, дю, не, с дюрами, а такие, как бы, неровные. Али то жадкость, я так повем. Ну, моим зданием то жадкость. же дрозы мой, что зауважил. В Шенде, где мы были, мы, где мы зачимались, мы еще в туалетах, например, на тех стациях бензиновых. В Шенде было брудней, чем в Польше. В Польше барзы чистые те стации бензиновые. Там мог, например, в Хорватии, там дуже был Тум, где был Макдональд, там было очень брудно в, туалет, в туалете. Ну, очевидно, там дуже Тумтен, и, может быть, они ну не знаю, не маєм сил же б спорадити з тим з тим з тим чистощама. Але... Нуробчів в таким разі то чисті. робче в таким разі, ну не знаю, же б було więcej там працівників. Але там на то не zwrщаємо уваги. Баз і а, і в Австрії ще хотіла вам powiedzieć, же в Австрії ті туалети, вони за пенёнзи. Ти просто не можеш зачимащи й пусь там до туалету. Ти мусиш там за ту пенёнзи платити. не так, как тут в Польше. Я если, друзья мои, немного понажекать, то так, мы сейчас уже шукаем место, где злечу шаром воды. Ну, не, не сейчас, а трохи позже мы это сделать, чтобы с там шаром воды, чтобы злечу там э, с туалета воды, ну не вода, а там что там. Мы сейчас останавливаем, ну, Nie wiem, zastanawialiśmy się, gdzie to można zrobić, żeby to było obok Poznania. A Wot, jeśli by trochę lepiej by zrobić tą infrastrukturę kempingową tu w Polsce, to byłoby najlepsze, najlepsze infrastruktura drogowa, która może być w ogóle. Drodzy jesteśmy na jednej ze 100 już przed Poznaniem. Oczywiście, wy wiecie, jak to wygląda, ale... Целый час меня Залезли, что мы тут живем. Залезли в можно жить шаром воды. Будем это расторобить. Можно купить каву. Александра мне писал уже. Мы в Австрии не можно купить кавы так просто, как в Польше. Надо ждать, чтобы чекать, чтобы кто-то налил. Что-то есть. Smaczny pachnie jedzeniem. Zobaczymy jak wygląda toaleta. To, to mnie zaskakuje cały czas. Dla niepełnosprawnych. Dla dzieci, no jak? I prysznic tu jest. Czysto, zapach taki przyjemny. Tu zobaczymy. Macie dziecko? Proszę bardzo. Proszę bardzo. I prysznic. A, prysznic. в кассе, но, ну, очевидно, он платный. То есть еще для неполносправных туалеты женские. Забачим. Туалет, как ну, в галерее хандловой. Не одна эта кабинка, а их 1, 2, 3, 4. И, забачте, доме то, то для сидения того кибеля, на кибель. И что-то не, хиба? А нет, это не на кибель, то, как бы, варичек для таких кобячих, таких жищей. А тут на кибель. <laughs> и попиртали то, видишь, я ест в шоку, на правду. Ну не барзо не могу так повезти, так что тут Чисто, также можно пить с него. Трохи запах. Естали пожонку. И тут налязли мы дюры. Где мы где мы воду? То для тех мы знали, злищ мы в аппликации в приложении Парк Так, то выглянда можно тоже злить ту воду и написано же можно и кибель тоже там злить там. Ту и тут можно набрать воды. И тут, от мои, еще есть киевцы очевидческий шмётник, сыграть с гадцем, шмечь и например, в России можно только помажить, ну, дужий, такой большой, забаненный терен, ну, в, ну, хочешь бы кто мне цапови, але в Европе в жа, в иных краях, т.е. мы ездили, в мы Европы, не видя вам, такие вот чтобы тут еще туалета, там было одна, тут еще туалет, туалета также также есть в КФС. И там можно, там тоже есть план забав для детей и такие, как бы, домки, где можно посидеть, отпочинуть. И план забав для детей. Ну, як, як, я? Ну, на правду, мешкать можно. На лоне пшероды. Можно тут соч съесть. Уже бы нам шить, вот не сидеть в кемпе же, али, альбо, ну, если просто маш за собой соч. Можно бы просто посидеть соч съесть. Дети могут побавить. Ну, друзья мои, я попросту, я целый час я в восторге просто. Поведела бы я по, по, по российском. Дуже место, не матуму, Очень чисто, такие то травники в сегрегация шмечи. Ну, як мужчи быть, так мужчи выглядеть паркинги в шенде, моим зданием. и вода, можно ту воды налить себе для пичи. Прошу багато. Так то виглянда в Польщі. Дякую дуже за оглядання цього фільміку. Дякую дуже за підписку на канал. І до побачення в наступному фільміку. Наразі.